Всем доброго времени суток! Сегодня у нас на обзоре мультитул от компании Tesla, модель MT-05. Данный мультитул идет в такой подарочной упаковке. Имеется подарок, который идет в комплекте. Что у нас за подарок? Это нож-брелок в виде ключа. Если вот видно, то замок Backlog здесь установлен. Изготовитель у нас Чешская Республика, произведено в Китае. Здесь функционал предоставлен, но это не весь функционал данного мультитула. В коробке идет буклет о том, что это идеальный подарок и тому подобное. Убираем, достаем коробочку, лишнее тоже убираем и открываем. Вот так красиво упаковано, представлено мультитул и брелок в виде ключа. Ну, это классная, в принципе, вещь, ребята, в плане того, что установлен еще замок Backlog. Круто. Это EDC предмет, который действительно можно закрепить вместе с ключами. Я вот часто бегаю на почту, и лето, одел трико в карман, нож сильно, неохота, чтобы обвисал. А посылочку вскрыть надо, например, посмотреть. И это будет идеальный ножичек, который будет всегда с тобой, потому что он висит на ключах. То есть это, для меня крутой EDC предмет. Почему бы и нет? Заточка у него, подзаточить надо, конечно. Вряд ли он тут. Ну да, не будем его мучить. Порезу взвешиваем данный наш EDC предмет. Вес составляет 20 грамм. В принципе, вообще неплохо по габаритам. Будем округлять 65 миллиметров. То есть, в принципе, ключ от квартиры. Ладно, откладываем данный EDC предмет. Оп, прошу прощения. Что у нас тут коробочки падают? Переходим к самому мультитулу. Мультитул изготовлен из нержавеющей стали. Скелет у него идет алюминиевый, и пластиковые плашки. Закреплено все на торексах. Функционал у нас снаружи. Обычно, необычно, в дешевых мультитулах это вначале плоскогубцы и функционал внутри. Здесь плоскогубцы спрятаны, функционал у нас снаружи. Вот это классная вещь. Лезвие открывается одной рукой. Установлен лайнер-лок. Все, остальные предметы не фиксируются. То есть это единственный замок, установленный здесь на мультитуле. Заточка, в принципе, есть. Давайте ее проверим. Да, лезвие заточено, можно пользоваться. Но перед тем, как перейти к следующим предметам, давайте взвешаем его. Пардончик. 287 грамм. В сложенном виде. Размер его составляет
Получается 105 миллиметров. Так, длина лезвия. Так, удобнее. Получается у нас так 75 миллиметров. 75 миллиметров. Дальше, что по функционалу идет? Открывашка для бутылок с отверткой. То есть большая отвертка, плоская, шлицевая. Следом идет через одного открывашка консервная. Почему через одного? Интересно, как сделали. То есть здесь чтобы вытащить с этой стороны сделали, чтобы здесь открыть с этой стороны. То есть не по порядку как-то так. Раз. Здесь так. И потом мы достаем отвертку Phillips, выполненную в плоском виде. Вот внутри нержавейка. Ну и как у нас заявлен, скелет из алюминия. Так, здесь мы все посмотрели. Вот все держится, крепится на тораксах. Дальше у нас идет пила по дереву. Заточена она достаточно хорошо. Длина полотна у нас составляет 74 миллиметра. Следующий функционал также как предыдущий у нас под ноготь с этой стороны и под ноготь с другой стороны. Так, малая шлицевая отвертка. Следом у нас хоз-нож, второе лезвие. Оно не заточено. И отвертка шлицевая средняя. По тестам будет отдельное видео, и будет еще одно видео, это сравнение с Metabo, вот который у меня уже 3-й год мультитул. Я буду сравнивать Tesla с ним, плюсы и минусы. Дальше у нас идут утконосы, фиксаторы гаек, круглых предметов, кусачки. Здесь заклепаны с одной стороны. Если было бы с двух, можно было бы за место них какие-нибудь винты поставить, заменить, чтобы для заточки удобно. Раскрутил, подточил, поставил на место. Так, кусачки, и получается зачистка провода идет. Вот он. Сразу скажу, что кусачки предназначены для мягких металлов, то есть мягкой проволоки, алюминий, медь, и кабель тоже в принципе мягкие жилы. Иначе, если вот взять сетку рабицу, она, конечно, перекусит, но я думаю, будут последствия для них. Поэтому лучше не рисковать. Подпружинены, хотя вот здесь пружин нет, где-то видно они внутри. Пружинка установлена. В руке сидят довольно-таки неплохо. Пластик единственный такой вот, если рука спотеет, наверное, будет выскальзывать. Такой гладкий.
пластик. Мне, конечно, очень понравилось, что функционал именно снаружи, то есть не внутри плоскогубцев. И вот это однорукое открывание, то есть как у Лезермена сделали чехи, ну, скопировали по-своему. Liner Lock, напомню, здесь установлен замок. Ну, в принципе, неплохо. Такой вот мультитул. Я давно его хотел приобрести, потестить его, посмотреть. Кто-то плохие отзывы по нему писал, что не очень. Но так как я фанат всяких вот этих дешевых мультитулов, то мне пока он зашел. Ну, я говорю, еще оттестирую его, видео запишу в полевых условиях. Ну вот, в принципе, на этом у меня все. Остальных видео, если что-то я забыл, обязательно дополню. Всем спасибо за просмотр. Пишите свои комментарии, что думаете по данному мультитулу. Ну, всем хорошего настроения, всем пока.